Пожалуйста, что сейчас? Ну, ситуация у нас здесь, немножко нестандартная. Фирма в такой ситуации не была ни одного раза. Происходит у нас, скажем так, оперативные действия, которые называются да, обыск или уменьшение документов. Вот так захотелось инспектору СБУ Полтавской Полтавской, как называется правильно? Ну, Полтавская. Обык. Полтавская область. Это это не место. Да. Основанием для обыска поступило является то, что Фирма якобы проводит обучение, обучение иностранных специалистов без разрешения экспортного импортного комитета. КЭКа. Да, то есть якобы мнение сотрудников СБУ, то что если у нас обучаются иностранные специалисты в нашем, на нашем предприятии, это на самом деле так, они должны иметь, э, или фирма должна получить такое разрешение, но в данном случае они, разумеется, превышают и свои полномочия. Это раз. И действуют, ну скажем так, я думаю, что явно с заказным характером. То есть кто-то из руководства Полтавского СБУ допускает коррупированное действие для того, чтобы, скажем так, нашу фирму вот, ослабить перед ее конкурентами. А они у нас в городе есть. Вот, в данном случае у нас осмотрели они здание по ордер, нас не ну, предоставили ухвалу, ухвалу на... суда на обыск помещения До офиса Леонова 2, 27. Но не обнаружив там, скажем так, тренажера, вот тренажер находится в соседнем здании, в котором мы находимся, в Салаганной 40, ну, да. они решили, что они имеют право и в том числе и суда, тоже явиться. То есть вначале у них было намерение конфисковывать тренажер, хотя это, это очень большое сооружение, и реально нужно ну, фура и несколько дней для того, чтобы его разобрать и туда сложить. Ну, потом сказали, что вполне хватает, хватит видео и фотофиксации, и на этом, скажем так, по их словам, наше областное мероприятие на фирме будет закончено. Распоряжение на обзуг, э, на Нет. Нет. Именно я это сказал на камеру диктовал при видеофиксации оперативных действий данного разрешения у работников СБУ оно Потому мы возмущены и как бы, ну, объявили об этом исследователю и всем присутствующим понятым, что действия проходят сейчас не в рамках КПК, а как бы на усмотрение следователя, который превышает полномочия. Это все есть... было без попереджения, вас никто не попереджу. Разумеется, данные, которые мы предоставили, они пришли ну, с таким распоряжением на область, мы им добровольно дали документы, они не являются никакой представляет собой, ни секрета, то есть они у нас выдали бы им совершенно без этого скажем так документа, но им захотелось сразу получить такое разрешение на область, для того чтобы изъять как можно больше ну и нанести вред предприятию изъять ну, доказательства как бы по моему делу изъять. Хотя. хотя они не являются ими, то есть мы уже исходя из документов, ну, как бы это тайное следствие, то есть мы не можем разглашать все подробности, но э, те документы, которые, там, допустим, они изъяли, да, косвенное отношения не имеют по той проверке, которую они проводят. А mm -hmm. то, что пытаются пытается не изъять оборудование... Там, и... они изъяли все документы, которые, большинство документов по деятельности фирмы с 2008 века, Да, всю экономическую деятельность предприятия, экспортную деятельность предприятия, ну, для того, чтобы провести ее еще раз контроль этого, этой деятельности и, возможно, найти возможный факт нарушения хотя, в Уфале суда находится совсем, совсем Другие, другое деятельство, деятельство. да и они не имеют никакого отношения к делу и по документам, которые предоставили не может быть такого нарушения, даже теоретически потому что они обучаются, люди, на гражданском тренажере РТЛ-8 и, и никаких разрешений дополнительных Фирм, ни фирме, ни, скажем так, людям, которые проходят обучение Разумеется, не требуется. Какие ваши подальшие идеи? Ну, подальшие идеи... Я понимаю, что у нас, к сожалению, это дело... Они вот, явились, обозначили, что есть такое дело по факту возможных нарушений со стороны руководства предприятия, в данном случае МАГИ, о том, что я такого документа, скажем так, не получал. Разрешение экспортного импортного комитета Украины на право обучения иностранных специалистов. В данном случае так указано, буквально сюда. Вот. Но мы будем это обжаловать. Вот документы, которые предоставлены, я думаю, следователю вполне будет э, хватать для того, чтобы вынести нормальное, справедливое решение, закрыть это дело. Вот. И Но я думаю, что да, не это является их целью, к сожалению. То есть, да. по мне, налицо коррумпированное действие, э, ну, скажем так, руководства СБУ, то есть, кого конкретно, следователя высочайшего руководства или, ну, в данном случае это надо только Арктика покажет. конкурентов Конкурентов. Ну, почему? У нас фирма есть в городе, фирма Хелетренинг. Это наш, ну, можно сказать, что конкурент, хотя на самом деле это фирма, которая находится гораздо на более низком этапе своего развития. Она прогрессирует, но она является официальным представителем фирмы Транзас. Российской, это российская, это военно-промышленная группа компаний, Ростер. которая в принципе входит в корпорацию Вертолет России и уже длительное время конкурирует с нами на мировом рынке. Честно, в принципе, я бы не сказал нечестно, потому что с ее стороны финансировались даже попытки срыва международных контрактов. Вот. Не разу уже проводились провокации, год назад проводились провокации с пропадания документов, которые носили виф секретно, вот проводились большое количество судов, которые закончились полным, ну, скажем так, оправданием работников АВИА и меня лично, вот. и тем не менее проводились обыски наших людей, которые уезжали за границу на монтаж, допустим, тренажеров. Но это не очень приятная процедура и она очень унизительная И, в принципе, я думаю, что в ней, ну скажем так, не было совершенно никакой необходимости. И нагадайте нам самое про вашу фирму, про... Ну, уже больше 15 лет наша фирма занимается обучением и производством авиационных тренажеров а, вертолетов семейства Ми-8, Ми-171. Вот, а, в 2004 году мы скажем, сертифицировали тренажер уже по норму Микао. Потом а, в 2008 году у нас он принят был на оснащение вооруженных сил, прошел у вас испытание. Да, это единственный тренажер, который находится на вооружении наших, нашей украинской армии. В вот. 2008, 2008 году был поставлен, получается, на Харьковское университет поветренных сил. Университет поветренных сил, да, был поставлен. И в 2012 году мы получили государственную премию да. за разработку этого тренажера. Да. То есть мы, наше предприятие является лидером данной отрасли не только в Украине, но я бы сказал в мировом масштабе. Сколько вы уже за этот час навчались? Ну, у нас прошло, я вам так скажу, 100%. больше в любом случае 1200 или может 1300 скажем, наших летчиков,